В работу зашел 19-й ремонтный диск. Диск полностью песочен, порихтован, поварен, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, самоцвет будем красить черный американский суперглянец. Финальным этапом строим порошковым лаком. Так, ребят, прошел у нас цикл печи. 19-й диск выехал по черной грунтовой подложке. Сейчас для процесса нанесения снова цвета. Следующим этапом здесь строим порошковым лаком. Ребят, прошел очередной цикл печи. 19-й диск выехал под основным цветом. Сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 19-го ремонтного диска. В основном цвете черный американский суперглянец. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.